Всем привет! С вами я, Аня. И в этом видео я расскажу про мою небольшую новинку. Это я слышу Фокусу. Как бы не сказать, что это новинка. не сказать, что она у меня так мы... появилась. Но все же вы ее не видели. Вот. Как бы. Вот так вот выглядит Здесь написано секреты мастерства, Здесь лучше фокусов. Фокусник с колодой. Здесь какие ну, фокусы существуют. Что входит в коробку? И тоже вот такая картинка. Вот. низом, Что можно, что нельзя делать. И в общем. Фонда. Вот здесь такие вот четыре кружка. Желто-сременных. Так, давайте раз. откроем. Если чего такого не было, вот как бы не ни скотча, ничего. Вот, но она очень тяжело открывается. Вот, поэтому я даже чуть-чуть порвала. Вот здесь. Потому что она очень-очень тяжело открывается. Здесь у нас вот такая вот бумажечка. И здесь все фокусы. Как вот. бы вот так. Ну, вот такая вот типа книжечки. Точно Такая же, как и здесь, на коробке. Вот. Потом, вот прокалывающий палец. Это прекрасно видно на картинке, как это будет. И исчезающая колода. Вот, как на картинке, так и здесь колода как. ну, Или не колода. Так что это и все, что ходит в набор. А дальше там надо уже там салфетка, бумага, ну, такое конфета. Сейчас я вам прочитаю, какие фокусы. Невероятное исчезновение, магическое предсказание. Давайте посоревнуемся. Фокус с конфетами, фокус с карандашом, исчезающая колода, хвост прикалывающий палец, угадывание предметов, пропавшая монета и карандаш под платком. Это все. Это все фокусы. Их 10. Вот. Как бы. Могу показать один фокус. Вот такой очень палец. Как это будет самое интересное. Ну, я это фокус уже делала, поэтому я вот мой палец. Вот. Самый. А теперь... Мамочка мне его. Ну, вот как видите <laughs> Не больно это просто высовывается. Здесь такая специальная петелька, через которую должен проходить палец. И вот так вот. И все. А, <laughs> прокол... палец. Здесь следы открою. <laughs> вот, ну это самый такой прикольный и легкий. Вот как бы. Остальное вы узнаете сами, если вы его приобретете. Конечно же. О, я его закрою. Вот, ну это как бы все. Ждите. Или еще новинок. А на сегодня все. Если вы хотите узнать что-то про Новый год, я там просто делаю. Вот, могу показать сейчас открытку, если вы хотите. Может даже это будет в отдельном видео, не знаю. Если хотите, то в комментах. А сейчас, всем пока.